Лавровый лист. Бактерицидное средство народное. Вот так раскладываете на печку. Он начинает выдавать свой аромат, начинают масла. И вот этим ароматом очень хорошо дышать. Я всю зиму так делала и не болела. А потом забросила, и вот тебе, пожалуйста, полный нос. Гундос. Теперь гундосю. Вот сейчас буду делать. Еще когда режете лук, дышите им. Тоже полезно. Молоко кипятится. Туда кладется шишка. Настоящая кедровая шишка. С орехами, со смолой. Вы ее шелушите и туда на стакан молока кипящего. Шишку. Это все стоит у вас, остывает. Как только это остывает до приятной температуры, пейте. Пейте день, на следующий день другую можно сделать шишку. Можно эту же шишку прокипятить с новым молоком еще раз. Вот за счет смолы и вот этого всего полезного, что есть в кедраче, в кедровом орехе, во всем, короче, в шишке самой. Все это даст здоровье. Это реально помогает от кашля. Вот я уже не кашляю. Я не кашляю уже. Так. Сирень. И еще один хороший рецепт от кашля. Но о нем нужно подумать летом. У кого есть в огороде, в палисаднике, белая сирень, собирайте соцветия, сушите, складывайте в баночку в темное место в шкафчик. Придет зима, это вам пригодится. На стакан кипятка берется 3 соцветия, остывает этот отвар, процеживаете и пьете в течение дня вот этот стакан. Следующий день опять стакан кипятка, туда 3 соцветия, остывает, выпиваете в течение дня. Тоже очень хорошее средство. Нам, кстати, надо тоже сирень белую посадить. А то у нас на даче осталось.